Прям след, этот вроде бы воровал, но исправился в момент. Этот с виду нахал, наплевал на всех. А поговоришь нормально наедине. Запомни, есть два типа людей. Одни готовы лгать, пускай в глазах пыль, другими всем казаться, подбираясь плотней. После вытворять, так что крыша в огне. И есть два типа людей. Другие никогда не подставят друзей, не скажут за себя, не удушат в ответ. Смотри, не разорвись, между ними он нет. Будь готов, наверняка настанет тот миг, когда ты останешься здесь совершенно один. И те, на кого ронялся, набили кошельки, и вроде все